И всем привет! Блин, и всем привет, лисички! И вы на канале Карица, и сегодня мы поиграем в... Я иду вообще. И мы сегодня поиграем в вечеринку в 99 ночей. Фух, я встала, и я, честно, я так перепугалась, что я потянулась к этому, к планшету. Потому что я испугалась, что... Я, короче, все время буду отвлекала, если меня будете собирать. Я чисто буду эти алмазики собирать. Слышь? Окей. Кстати, сегодня мы играем не только с нашей любимой Сашечкой, и еще с нашей любимой... Папочка, день праздничный мая. Майей! Да. Не вышки, а нефтяные бочки. Меня так долго грузит постоянно. Майя, ну ты хотя бы укрась тут у нас. Нет, я уроки делаю. Пришла, блин, на уроки делать. Я что, знала, что она уроки делать? Я ее для видео позвала. А ну-ка. Так, иди сюда, тупая, это кружочек. А что, он не умер? А, он умер. О, лапка. О, красиво украсила, Саша. Так. Ты ничего не поставила. Я одну штуку поставила. Одну. Да. Ну. И ребенка находил. Я тоже буду узнать. А какой у нас уровень огня? Или второй, или третий. Первый, или второй, или третий. Еще скажу, что четвертый. Третий. Зачем ты так по-угорски карту опять поставил? Ну мне так удобно. Майя, тебя может выкинуть, иногда бегай. Майя этим не занимается. Майя, знаешь, что только когда карту ставит, это жопа. Да. Слава богу, надеюсь, в будущем Майя не будет мне так односыграть. О, Майя начала что делать. О, даже диск шаф поставила. Всего 20 минут или что? Всего... Ой, кому лапка? Никому не надо, сейчас спать. Ну ладно. Пойду я себе. Так у меня уже есть. Мне не надо. Я себе. Так я тебе нашла. А, да? Да. Я себе нашла. Ну просто мама ее не берет. Дякую. Ладно, так. Обмала, кстати, опять 30 минут всего будет идти. Что очень обидно. Да? Да. Обидно, да? Ага, знала, что я туда сюда зашла. Все они такие жадные. У меня... Саша, ты где? А, фух. Ой, у меня 2 канистры случайно сами созданы. Я не хочу подниматься вдруг он рядом. Слышь? О, удобно, они сухие как, даже сухие. Я не знала, что это такое. Ура, у нас последний уровень. Класс.
нужна. Спасибо. О, спасибо. Мне нужно. Спасибо. Пришла мои загнала, а что свои там А стоят? вот мои, да. Почему-то они бросают там, где вы были буквально 5 минут назад. То есть давно. Нам бы столько деревьев, чтобы получать этот штраф. Опять это тут. А мне? А где? Моя была. А моя где? Не знаю, я побежала. А моей нету! А у меня супилки нет такие. Майя, я твою супилку заберу, ты не против? Вот это будет. Вот ты сейчас сама что-то не видишь. Ну. Зачем они мне деревья не закидали? Я просила просить. О, я просила, а где? О, у меня пудинг есть, зайчик. Окей. Угу. Да. А мне деревья не дали. Походу, сейчас Тебя выкинула уже. Но а у нас тебя уже нет. Ну ничего, на пати можно возрождаться сколько угодно, так что ж Нет, нормально. если выкинуть, там, по-моему, никто не выйдет. Разве? Нафиг мне это тыква! Так меня ж выкидывало тогда, помнишь? У меня столько еды осталось. Майя, ну ты попробуй к нам зайти, может получится. Жесть. Ладно. Не буду сама. Нет, уже не сладкое. Почему? Что-то зашел ко мне. Я 2 супа случайно съела. Понятно. Ну, Майя, тут зато нам осталось супы. Да. Оставила. Да. Опа, кунай. То, что кунаи уже у нас есть. Кунаи. Да, у меня. Потому что тут сундуки у нас уже. О. Так, ну-ка, возьмем. У нас тут подушка усиления скорости, чтобы не прогрузилась. Ой, что-то. Вот бы вообще еще и топор иметь такой. Да, слушай? Ой, ну. Ладно. За мной тут поклонники бежал. А за мной пудинг бегает. Мне его жалко, что вдруг кто убьет. О боже, я такая быстрая. Ай, меня этот бьет, олень! Меня олень бьет! Я убегаю со всех ног! Как хорошо, что я ускорение взяла. Фух, я дома. А где мой пудинг? А, фух, он здесь. Я пробую. Да. Вроде, да. Что у тебя? Броня? Не, вот это вот защитили. А, ну сюда. Соединяйся, Лукет, соединяйся. Последний осколок. Ура!
на третий день такая прокачка. И это все. Наш любимый праздник. Вечеринка. Так что ж, все заходите на вечеринку. О, еще. Нам они уже не нужны, поэтому так поставим где-то, да? Вот так. Вот это нужно тогда. Да. Ого, мы уже 10 минут играем, скоро уже все заново. Обидно. Вот мне не нравится, почему нельзя доигрывать, почему тебя сразу выкидывают. Да? Что мы не можем? Что, не знаю. Ого, куда я попала? Короче, пока. Пока. О, я в конце карты. Да? Угу. Понятно. А, то есть ты мне здесь хочешь предложить? Нет, типа я хотела посмотреть. Я думала, ты скажешь, ну, типа. Я не сказала. Это что? У нас дерево алмазовое выросло. Да? Да, возвращайся. Сейчас. Я нашла золотой сундук. И замок какой-то. Я около медведя. Я вижу. Около медведя. Ого. Я видела только, как за мной бежит медведь. Я это дерево хорошим топором рублю, хотя оно огромное. Помогай давай, я тяжело уже сейчас буду. А почему ты так трусишь? Я тоже до сих пор трусишь. У меня уже нет. Может, у тебя просто, что я это дерево рублю? У меня уже все нормально, честно. Только давай возвращайся. Что возвращаюсь? Что было значит? А Ты просто так далеко была. А? Это что, ты не подбегала? Нет, я там один съел. Где там все? Вот я. У меня нет алмазного дерева. Ну, хоть бы бензопилу дали, не знаю. Да, чтоб я быстрее справилась. Если ты... Реально у тебя его нет. А почему? А, у тебя оно что, только сейчас будет расти? Или что? Олень. Подожди, ну что это колода? Да, просто что он может еще пройти? Да. Ну да, ты и так спасаешь. Ну еще это делает. А, фигня какая-то. Ой, я в себя попала или что? Я не умею стрелять этой штукой. Как ты стреляешь? Просто по ним. У меня не получается. Можно мне вам где-то понять? Нет, не знаю. Зато они нам дали это. А ты взяла защиту на тебя? Нет. Вот у меня лежит. И тоже. А, все тоже. Где я была в серебряной броне? Это она с медведем там. Да, видела. Прикольно. А еще... У меня есть посох. Блин, зачем я их выкинула?
сойдет. И так сойдет. Там твоего зайца прибила. Нет, совсем не так. Так они... Ты же знаешь, что они так не умирают. Она, я пойду попробую воскресить. Змея какая-то на меня напала. Так нечестно. Я хочу, чтобы ты смотрел, научись собачки. О, пушка. О, и сразу же... Это что это? Какое дерево? Я его не вижу. Это чтоб мы потом их воскрешали. Да, реально. Так, и что? Я хочу... Надо собрать троих. 10. Ай! Все, у меня есть один. А у меня нет. За мной тут армия поклонников бежит. Еще одна. Из-за них Ладриса подбирается. Тут за мной же зеленый пук бегает. Это вот этот спам. Так, тут можно... О, у тебя целых два, у меня такой... Меня твои бьют! Или это не твои? Это... Не знаю. Ой, блин, не то. Я всем убиваю. Они за тобой? Подожди, это мой! Я голодна. А эти за тобой. Неужели это реально твои меня убивают? Это твои? Они меня убивают! У меня их раз, два. Ты что, моих убила? Нет, у тебя их... У тебя их 4! 4 нет, у меня только 2 нарисованы. У тебя 4. Стоять, все, они у меня теперь стоящие. Интересно, у тебя 4. Это что, все мои? Стой, давай отойду и вот там сделаю. У меня всего лишь 3. Блин, я случайно зайка убила. Зато это лапка есть. Что это? Что это? О-о-о. Куда их? В жопу? 3 по каждому. Я 4 взяла. 5. 4, значит, этот 5 мой? А, у тебя 4, да, значит, это 5. Как было, это 5. О. Ура. Ай. Ой, зря мы их убили. Теперь у нас уже отлично, Угу. Это мои? Кто из вас мои? Кстати, ты не одела шлем этот. У меня только один. О, блин, у меня тогда мой шлем снимет. А ну, я хочу на пробежку. Я ужасная.
Нет, не на пробежку, нам тут дали еще ботинки какие-то. Да? Да, в начале. Они нам что-то дали. Ты одела свои? Да, что они нам дали? Быстро ходи. Не, я так сама как-то. Сейчас я свои сейчас позову. Сейчас бегу. В другой конец карты. Вот, слышно. Это туалет. Когда они нам дадут бензопилу? Я думаю, что лучше. Алло, чуваки, там этот альфа. Почему вы его не убиваете? О, у меня уже 94 алмаза. Я добежала до какой-то базы с этими. Так ты... Ой, это паркур надо. На этой базе. Да? Нам алмазы несут или что? А ты где? Где-то в жопе. Ты в самом конце. А что это началось вообще? Не знаю. Мы зомбаков, походу, поубивали или что? Не знаю. Не знаю. Только они очень фигово выполняют свою работу. Понятно. Алмазы. Да? Да, ты даже не дома. Сейчас туда домой. Мне кажется, когда пати появляется... Меня. А у нас тут это... Где это застряло? Колесо? У меня ровно 100 алмазов, ура! Ну, это все плохо. Надо домой. Все, ботинки, кстати, заканчиваются. А это что за культист посреди? А у меня ботинки... О, боже, что произошло? Ты это, будь осторожна, за мной идут 6. Кто 6? Мои. Твои? 6 твои? Я от тебя в шоке. Я была офигела с тебя, честно. Боже, это не все еще. Это еще не все. Боже, когда оно уже закончится? Где еще мои интересные? За тобой. Не здесь. Это не мой. Где? Вот двое. И Я вот их поставила. двое. А где еще двое? В смысле? Вот. Все, а где еще двое? Не знаю. Ой, ты видел, что съела? Нет. Кстати, у меня почему-то вот этой штуки, которая вас стирает, нет, и ботинки не катятся. Да. Ты вообще понимаешь? Я нет. Ты понимаешь, что нас колбасит уже не техники. О, вот еще мои. Дошли. У нас просто так виснет, что они тоже, у них тоже виснет. У меня в самом начале было 84 алмаза сидели. 89.
А теперь у меня 114 алмазов. Прикинь. Что, тут кто-то умер, что ли? Ко мне сила приходит. Так ко мне тоже все начало. А это что? А, это твои сказки. А моего, я могу на них стоять, несите меня. Так. У нас... Когда они нам топоры дадут? Не знаю, что сейчас будет. А, вы знаете, что будет? Что будет? Половина. Да, знаю. Нас что, сейчас скрынерами будет пугать? Смотри, ты их поставила, да? А я их посадила. Только как, я не знаю. Нажала ставить. А у меня осталось ставить. Он сел. Вот, покажу. А я тебе просто... Не могу найти, где этот лобби, этот. Вот да, вышка. Нет. Возвращайся в 20 секунд. Это до конца обновления? Нет. До конца утра. А, так ты думаешь? О боже, у меня так весело. О, полностью. я бы так не носила. Ага. И на, как тебе я? Удовлетворение. А, все, на. Да, все, спасибо. Только одна, да? Да. Ах, ладно. Что-то... А я ее взяла, но нельзя. Как-то я ее не взяла, да. Поэтому она у меня не взяла. Вот какая у нас защита классная, да? Ага. А, на вечеринках нету этого, не обе, а как? Чего? Зимний вулканизм биома. Чё так неинтересно. Смотри, где я бывала. Ого! Ты как эта гусеница поела тут что-то. Ты уже возле 2 детей была, они так рядом. Практически возле 3 даже. Так. Я в ту сторону, где были эти чудаки. Да не надо тут этот хороший, точнее отличный который. Вот и я нажала. Я тебе дам меня кусать, собака. Так они же стояли. А тут можно типа подпустила и немножко за тобой бежит. Не, я знаю, но они же стояли. Я думала, они там стояли.
так высоко и не стреляет, чтобы не надо. Почему есть вещи, какие можно покупать за этот просто и все? Вы что, дебила, вы его не добили, алло. Это да, ты не знаешь? О, запахнула. Ты без меня так? Ну, закончилось, что ли? Блин, да. Обидно. Да, 78 таки осталось. 31 минута ровно прошла. Вау, что это? Have a question. Hurry to the thumb. Like what? Sometimes I do a little dance. Иногда я делаю маленькие танцы. Что ты делаешь? Не знаю, что такое sell. Чё? Наверное, я собираю конфеты. И иногда я делаю маленькие танцы. Что ты собираешь конфеты? Тебе надо рандомные бонусы в сундуках, Ой, Мне реально так нравится. О, там конфетка. По лобби можно... О, сюда что ли можно? Ой, вот конфетка. А зачем эти конфеты собирать? Не знаю. Если им пока надо, то значит надо. А Ну прикинь... тут сколько открыли в лобби. Нет. Дом вообще поменяли, чтоб на него никто в жизни не запрыгнул. Да. Слушай, классно в лобби. Угу. Я нашла всего Мне конфетки. нравится. Я одну. Одна в тысяче была. А, это да. А ну, как думаешь, можно попробовать купить типа рандомный класс? Ну, это фигня, лучше не стоит. А что это вообще такое? Хорошо, комментарий. У меня это... Как оно было написано? СКП. У тебя сколько, кстати, кристаллов? 78. 78? У меня 114. Да. Эх, на киборга мне еще долго копить. Он 600 стоит. Дополнительное Ладно. обучение. Вставай возле меня. Вставай, давай. Всем большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой ТГ-канал, на мой YouTube-канал. И всем пока-пока. Пока. Советую поиграть.